Я, я... Людина написала: третій рік уже чекаємо, чи який там другий, да, F-16. Так вот, да. яка ж літо саме, да, около, ж, ж, да. Ми эти F-16 ждем, ждем. Но здесь опять-таки, надо тоже всем нам понимать, что мы всегда во всем ищем, вот что-то придет, и оно поменяет ход войны. Вот помните, в начале войны были Байрактары, например, да? собирали миллионы, никто о них уже не слышит года два примерно. Вот, потому что хотим или не хотим, но наши противники научились с ними бороться. То есть мы их используем, естественно, но уже не так, как раньше, и другими целями совершенно. Потом там патриоты, хаймерсы и так далее. Потом научились, это уже не тайна, об этом уже говорили не я первый, и я действительно это знал, но не мог на тот момент говорить и писать об этом, они научились уводить ракеты Хаймерса в сторону. Не намного, но научились. Во всяком случае, точность уже не та, которая была. Вот. Они научились находить Хаймерсы, и парням приходилось останавливать свои боевые действия и срочно менять диспозиции и так далее. От этого меняется, естественно, и весь рисунок на этом участке фронта. И таких моментов все время было много. Сейчас они перешли, когда, допустим, мы стали покрывать фронт рэбами, они перешли на нижние частоты, на 400-е частоты FPV, а у нас нет рэбов на 400 частотах, и сейчас это полный ад, они ä, все больше, больше и больше, это больше это их запускают. У нас тут разные люди дивляться, за так само, то Ні -ні, я а, не да я не я ж не в каком вам не указываю, але просто <с <с ну за пусть они посмотрят просто да они это делают вот сейчас еще этого нет но потом скажете о висковый пришел и тут сказал что так все. это ж может быть и засада определенная, пусть они ближе подходят так. вот поэтому у нас все продумано и даже за паребрика мы каждому человеку так сказать человеку который придет на нашу землю сделаем приятную для нас встречу для него не очень, с чем бы он ни пришел. Противоядие мы всегда найдем в той или иной мере. Это вопрос времени, день, два, неделя, три. Это нормальное переформатирование. Он в чате, правда, в чате. Вот... Они очень хорошо учатся mm -hmm. очень хорошо. Нас очень, честно говоря, напрягает, когда часто мы слышим, особенно от гражданских, что да, там же кто, там ваньки какие-то, алкаши, там преступники, зеки и так далее. И мы сидим и думаем, я просто видел, как менялась их тактика на разных участках фронта, начиная там с весны 22-го от Киевской области, где мы были, и заканчивая там Бахмутом и сейчас там яр и турецкое направление. Они постоянно учатся. И нельзя сказать, это не чмобики, над которыми там можно издеваться. Это действительно серьезные противники. Если мы будем называть их чмобиками, то, во-первых, мы уменьшаем при этом уважение к ЗСУ. Чего ж в ЗСУ такие крутые парни не могут чмобиков там победить? Это первое. А парни из ЗСУ, которые по-настоящему воюют, они понимают, что против них выходят достаточно серьезные ребята и серьезные подразделения. Не так все просто. Тем более, что у них гораздо больше, они берут и числом. Здесь тоже стоит признать, потому что числом у них всегда будет больше. и просто больше. Их и больше. Просто больше, так. так. Поэтому F-16, я не испытываю никаких надежд, что F-16 поменяет какую-то картинку на фронте. F-16, так же как и ППО, поможет защитить э, наши города в тылу. Поможет так сказать, быть более внимательны этим аркостанцам, которые сюда залетают и так далее. То есть так они уже разгуливать не будут. Изменений конкретных это не даст. Но для нас самое главное это понимать, что тыл защищен, родные, близкие, друзья, те, кто помогает. Для нас очень больно, мы-то пошли туда, у нас наше подразделение все добровольцы, мы пошли туда, знали, за что и зачем пошли, мы понимаем, что у нас каждый день может быть крайний в нашей жизни, или каждая секунда, это нормально.